В Авдіївці в районі індустріального проїзду снаряд бойовиків влучив у кафе. Люди в соцмережах повідомляють, що туди ходять обідати працівники з сусіднього заводу. Загинуло троє чоловіків, але інформація уточнюється. Повідомила речниця обласної міліції Вікторія Гуц. На місці працюють слідчі міськвідділу. Є загиблі серед мирних людей і в інших районах Донеччини, сказала прес-секретар. В результате артобстрела уже сегодня значит, снаряд попал непосредственно в кафе, которое расположено в городе Авдеевка, и значит, были убиты трое мужчин. На минувшие сутки у нас зарегистрировано шесть фактов гибели мирных жителей. В основном, значит, это факты, которые не в результате артобстрелов погибли люди, а уже, будем говорить, это последствия. То есть артобстрелы были ранее, остались снаряды, которые не разорвались, и... Люди были травмированы следующим образом, что по предварительным данным, будем говорить, что это были либо растяжки, либо мины, на которые граждане наступили. По-авгейски такой факт. Одна женщина была травмирована, к счастью, она жива и сейчас получает медицинскую помощь. В Артемовском и Синоватском районах, в поселках люди таким образом получили травмы и, к сожалению, погибли на месте.